Мы снова в эфире. К нам присоединилась Ксюша. Ксюша, всем привет. Привет, Юля, привет, Саша. Ксюша работает в ЕПАМе. Как дела? Отлично. Доклады очень интересные. Все нравится? Кайфую. Да, очень кайфую от того, что я сегодня я просто участник и слушатель. В офлайне. Да. Наконец-то. Дорогого стоит. Это точно. Ты рассказываешь завтра про что? Я рассказываю завтра про то, как мы пересмотрели подходы к карьере, и как этот пересмотр подходов к карьере наших сотрудников повысил, собственно, удовлетворенность этим карьерным развитием и тем, как наши сотрудники стали прям бежать и развиваться. Не хочется спойлерить. Расскажи тогда про то, за что ты отвечаешь в ЕПАМе. Какая у тебя зона ответственности, что ты делаешь? Да. В ЕПАМе я HRBP. У меня есть прекрасный мой продакшн-пул, и я занимаюсь всеми HR-процессами в этом пуле. От анбординга, адаптации до развития, обратной связи, ротации коллег между проектами. Ну и, естественно, занимаюсь офбордингом. Экзит-интервью, ну и увольнением в том числе. Вот. Помимо этого я веду процесс как раз-таки посвященный карьерному росту в российском офисе. И последний мой самый интересный проект для меня, так как я в прошлом рекрутер, это проект про найм именно джавистов по всей России. Вот. Очень интересно работать в связке с рекрутерами, с маркетологами, с деврелами, ну и с бизнесом, естественно. А что это был за проект? Или он есть? Он был до марта. Он был посвящен тому, что мы улучшали наш процесс найма, привлекали дополнительные мощности с точки зрения бизнеса, и я как HR вовлекалась и помогала коллегам-рекрутерам, деврелам, тем, кто организует мероприятия, больше понимать инженеров, больше понимать их потребности, больше понимать, почему им надо идти к нам в ИПАМ работать, что у нас такого классного и нестандартного, что их может не просто привлечь, но и оставить с нами на долгие-долгие годы. Я, собственно, как HR заинтересована в том, чтобы они долгие-долгие годы работали, уходили на пенсию потом вместе с нами, прям от университета до пенсии. Вот. Так, а то, что ты сказала, вот именно проект по найму джавистов, это вы джавистов как-то выделили на фоне остальных или... Да, у нас для каждой должности был свой портрет инженера. У джавистов есть свои, скажем, селлинг-поинты, которые их привлекают в компанию. У, например, бизнес-аналитиков есть свои какие-то плюшки и штучки, которые их интересуют в работе. Ну, также тестировщиков, проект-менеджеров. Ну, интересы у всех разные, поэтому мы фокусировались на технологиях при привлечении. Окей. Нет, это понятно. Я имел в виду именно вот среди разработчиков, что, не знаю, тут джависты, тут на шарпе, там еще какие-то. Вот вы как-то их разделяли? Ну да, мы их как разделяли. По методам привлечения, я имею в виду. Ну, конечно. Ага. Джависты же любят они как понежнее, Да? обстоятельнее. Нет, просто в моем мире джависты это такие обычно серьезные дяденьки такие, там 30 плюс как бы. Ну, они же любят понежнее и Я пообстоятельнее. же не говорю, что они любят пожестче. Конечно, их нужно правильно привлечь, правильные слова сказать. Это не то, что, например, те, кто на мобилке разрабатывает. Они сами любят пожестче. Хипстаны молодые, да? Они любят повеселее. Там их интересными какими-то хардовыми задачами так не привлечешь. Если вот есть импакт какой-то, сразу видно в приложении эффект от того, что ты только что выкатил. Это одно. А бэкэнд же это как? Там никому не видно. Кому не видно, но от этого не менее ценно. Так и как вы заметили какой-то эффект от вот такого именно проекта, нацеленного вот, условно этих джавистов, которые любят понежнее, что вот вы провели, значит, там что-то сделали и начали хайрить в 3 раза быстрее и в 5 раз больше? Ну, как минимум, я как HR заметила эффект от своих внутренних сотрудников, которые участвовали в этом проекте как эксперты.
увеличилась их вовлеченность, они стали больше понимать, что вообще делается вне их проектов, чем занимаются рекрутеры, кто такие ивентеры, зачем вообще HR нужен. Я с этой точки зрения отследила. Коллеги поучаствовали и в ревью описания вакансий, и стали лучше откликаться на предложение поучаствовать как спикеры. Тут как бы без личного тача не обошлось. Мы надеялись, что этот проект привлечет нам больше джавистов с рынка, но сейчас мы немножко корректируем свои планы, поэтому надеюсь, что... Все сейчас корректируют немножко свои планы. Это нормально. Надеюсь, что наработки, которые у нас были, они как бы не будут лежать в ящике. Кстати, вот сегодня я была на докладе, коллеги из Яндекса рассказывали про свою воронку найма и маркетинг, и как этому помогает DevRel. И я там услышала одну интересную аббревиатуру. Team Value Proposition. Знаете, что это такое? Нет. Расскажи. Ну, вот это ответвление от EVP, Employee Value Proposition, а Team Value Proposition — это, собственно, что ценно в команде разработки. А так как у нас, EPAM — это большая консалтинговая компания, у нас найм в целом в компанию, а потом идет уже распределение по командам. Поэтому Team Value Proposition — это тоже очень важно для нас. Я уже скинула директору по найму, кто занимался наймом джавистов. Говорю, вот, пожалуйста, обратите внимание. Не просто так на конференции. Да. Вообще. Услышала для себя новое понятие. Не слышала раньше, что именно Team Value Proposition. Хотя мы до этого уже дошли, что нам нужно немножко сузить. Но вот времени не хватило. Слушай, а вот то, что ты несколько раз уже сказала, вот это модное слово нынче DevRel. Вот что закладывается у вас в него и как это в найме участвует? У нас DevRel — это, на мой взгляд, это тот человек, который является таким мостиком между рекрутингом, между бизнесом, между ивент-командой, между маркетингом. То есть позволяет, так как нетворк имеет со всеми, позволяет быстрее достигать целей, собственно, по найму, благодаря тому, что он знает правильных людей, кто может и спикера привлечь, кто может спикера подготовить, кто может правильный фидбэк дать. В общем, ускоряет эту цепочку контактов в большой компании, собственно, которой EPAM и является. А у DevRel должны быть метрики эффективности? Конечно. Класс. Yes. Топовая тема. Мне кажется, она просто больная у всех. Конечно. У вас они разработаны, есть? Вы в процессе? Так как я HRBP, а не DevRel, я не знаю, какие были конкретные метрики у наших DevRel'ов по Java. На мой взгляд, так как DevRel — это Development Relationship, то у него должны быть метрики с точки зрения узнаваемости на рынке, с точки зрения амбассадорства из компании на рынок, может быть, какие-то амбассадоры вне компании в идеальном мире. Если вдруг кто-то такое сделал, поделитесь. И метрики по количеству спикеров, по их качеству, по фидбэкам. И, конечно же, по наймам из этих ивентов. Все, что же делается, это же для того, чтобы нам потом привлечь в компанию. То есть инженеров. Если разработчик говорит, хочу работать в EPAM, значит, DevRel свою работу хорошо делает. Если он из источника ивент, то хорошо делать. Смотри, какой лид. Смотри, откуда. Там же даже если он с ивента, там же на ивенте наверняка был стенд, где стояли не только там DevRel, а еще прям рекрутеры. Может, даже из маркетинга кто-то подъехал. Вот как определить, кто его склонил к безобразию? Да кто? HRBP. Понятное дело. Остальные просто помогали. Чуть-чуть. Пошли плакать. Работаю. Не, конечно же, это все командная работа. Мне кажется, что выдавать плюшки за то, что ты там привлек Васю, а ты привлек Петю, это специфично. Мы все работаем для результата. Да. Поэтому мы все. Однако у рекрутмента зачастую это самый простой KPI. Там нанять в месяц 15 человек. Ты попробуй наймить. Нет, я не к тому, что он просто выполняемый. Я к тому, что есть конкретная цифра и конкретное действие. Да, возвращаясь к вопросу метрику DevRel,
Ну вот как понять, что он с кем-то пообщался на ивенте, и благодаря этому он пришел? Ты же не будешь их спрашивать, так, если ты с ивента, там помнишь, был такой вот Вася, он с тобой хорошо говорил или не очень? Если мы были уже представлены на ивенте на каком-нибудь, то уже плюсик в карму Деврелу. Вот, и как получается, что он может просто ходить вот по ивентам, как это, опылять всех людей. Все будут говорить, такой в красных штанах. Помню, да, отлично. Ну, прежде чем пойти на ивент, нужно подготовительную работу провести, стенд подготовить, всех ангажировать, туда еще приехать. Ну и в красных штанах ходить. Это... Все Деврелы теперь купят красные штаны. Нет, это я давно эту как бы штуку услышал, а потом очень убедился. Можно быть вот просто реально вот сколь угодно вот богом общения, убедительным, еще что-то. Вот одеваешь на себя что-то очень яркое, что тебя выделяет на фоне остальных. Да, все запомнят. Вот все конференции, вот серьезно, вот наденешь какие-нибудь кислотно-зеленые штаны, через полгода спросишь, помню, был в зеленых штанах. Не знаю кто, не знаю что, откуда, но он был в зеленых штанах. Вот так у людей работает восприятие. Забавно. Да. Ксюш, а расскажи, вот интересно, как вы эти портреты разработчиков определяли? Ну, то есть ты говоришь, там, Java любит понежнее. У вас была какая-то работа проделана? Не знаю, генерили какие-то идеи, накидывали? Как это было? Да, мы как раз в пандемию в 2020 году, когда немножко притормозился найм, стали чуть более свободнее с этой точки зрения и решили составить портреты разработчиков. И по каждой должности разрабатывали. Драйвили это у нас маркетологи наши прекрасные. Использовали это потом и в описаниях вакансий, и потом далее в работе по этих харинг-тимах, которые у нас были. Мы собирались с командой HR, кто занимается технологиями, рекрутеры, кто нанимает, собственно, и маркетологи. И обсуждали, как мы это видим, кто такие джависты в нашем случае. Потом это дополнительно еще и сличали с инженерами. Действительно ли они такие? То есть вы к ним пришли, смотрите, ребята, мы ваш психологический портрет составили, почитайте, скажите да, нет? Ну, примерно так. И что, не обижались? Нет. Окей. Причем мы это встречали как с то, что на рынке есть, и как рекрутеры это видят. Также HR смотрели, как это внутри. Как себя, например, джависты ведут в тех же самых, не знаю, внутренних коммуникациях, насколько они частые гости ивентов, ходят ли они на конференции очно, либо предпочитают дома послушать в онлайне. В общем, со всех сторон рисовали портрет. Ну, такой психологический портрет полноценный, как в фильмах. Там 35 лет средний возраст, предпочитает деловую одежду. Точно так и было. Ну, это джависты, Пишем, подписываем JavaScript, минус 10 лет. Да, кстати. Причем, естественно, мы это все на EVP основывали. А вы как-то словили потом эффект, что вот до этого вы не прописывали портреты, и там найм был условно вот такой, а сейчас прописали и прям смогли нагенерить там большой поток входящий или наоборот начали, не знаю. Ну, как минимум стало проще адаптировать рекрутеров, которые, если они, например, захотели поменять область и нанимали раньше тестировщиков, а сейчас хотят нанимать джавистов, адаптироваться им было проще. Также, это, естественно, повышает их эффективность, и, собственно, выход. То же самое про HR, например. Те, кто у нас новенькие HR адаптировались, они видели, кто такие джависты, им не надо было всех своих опрашивать самостоятельно, они могли уже на основании того, что мы уже проработали, эту информацию использовать и, собственно, в бой удерживать и развивать. Это супер круто. Знаешь, мне кажется, это еще можно адаптировать непосредственно самих рекрутеров с той точки зрения, что, например, если у нас есть какие-то такие кандидаты, которые мы понимаем, что вот ему будет приятно общаться, там, я не знаю, со спокойным, рассудительным человеком, предпочитающим там деловую одежду, да, мы ему можем вот на это направление там рекрутеров поставить, которые сами такой стиль предпочитают, да, а там, где все там молодые, борзые, горячие, все бегом, можно туда и рекрутера такого же поставить. Ну, тут скорее не в рекрутерах дело, а может быть еще и тех, кто техническое собеседование и менеджерское проводят. С этим будет сложнее. Не, я к тому, что у этих людей матч будет как бы гораздо быстрее найдется, они гораздо проще раскрепостятся на интервью, что если они видят, что человек, придерживается, не знаю, той же системы ценностей, например, да? Да. Вот я, например,
более спокойный человек сама по себе, и мне очень комфортно с джавистами общаться. Прекрасно. И я не представляю, как бы я работала с пулом мобильщиков, например. Мне вот не хватало бы вот это вот. Да, для того, чтобы быть HR для мобильщиков. А вот джависты, это прекрасно. Супер, Ксюш, спасибо, что пришла к нам. Было интересно пообщаться. Желаем тебе удачи завтра с докладом. Спасибо. Все будет классно. Слушать мой доклад. Да.